Запуск реактора домовой печи. Опа! Погнала. Погнала, погнала. Давай, давай, давай. Отодуй бумажечки. Такая вот. Ух. Полкуба. Небось. Задолбался носить. Такой вот каминчик вместо печи поставил. Топку развалил. Но вся стена, все это дело отапливается. Это прямой ход сделал. Все греется отлично. Горит можно до суток горения. Смотря какие дрова. Тяга отличная. В общем, не жалею капельки вещи.